Всем привет, с вами Денис. Сегодня мы будем распаковывать посылки. Короче, вот столько посылок. И самую такую огромное мы будем распаковывать в конце видео. Итак, первая посылка, приступаем. Я все, все посылки заказывал э, на Алиэкспрессе. Ну, там практически... Ну, туда будут, короче, попадаться, может, будет под, может попадаться э -э маминые мамные вещи. Ну, короче, все семьи вещи. Так что я не виноват. С видео, наверное, получится ржать. Так, начали на Вот. Первый предмет это ручка. Вот. Ручка. Ну, это бомбиная ручка, короче. Вот. Смотрите. Сейчас я сниму. Ну вот. Вот такая ручка. У нас такая с блсточками. Так, первые предметы... Ну тут ручки будут попадаться. Так, это... Ага. Так, след я буду вам говорить, когда... Если сестры мои попадет, я вам скажу. Это... Это мам. Это моей мамы тоже. Сейчас посмотрим. Вот. Э -э сейчас, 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 посмотрим. Ау. Это мое оказывается. Вот. Ну, мама. Есть немного Но вот всё. Вот, короче. Это, специ... Это заварка, типа берешь. Сейчас я вам покажу. Вот, видите, сюда кладешь э, ну, листы чая, как там называется, и засовываешь, вот так протыкаешь, и все, и воно... и ложишь, короче, э, в чашку, и оно начинается растворяться там, и начинаешь. Э -э. Ну, короче, заварник чая. Дальше у нас... Сейчас я все распакую И последняя. Вот. Вы увидите. Я еще тоже не догадываюсь, что там. это может быть мама, наверное. Так. И, кстати, напишите в комментариях, как вы думаете, что там в коробке. А пока что я открываю следующую, третью посылку еще одна. Смотрите. Ручка, смотрите. Опа. Скажите, интересно. Еще одна ручка. Ну, это же Китай, в Ещё, Уже три посылки мы распаковали. Следующая. Вот это я уже догадываюсь, что то Можно руками. Я... Ой. Сори, Сори. Опа. Всё, следующая посылка. Эм. Эм. О. Вот. Сейчас я вам покажу. Еще одна ручка. Серая. Вот. Это, ну, типа машинка и ручка. Вот, смотрите. Вот. Ручка, машинка форсаж можно играть с пацанами. Так, и того мы уже две посылки, еще у нас осталось а, куча посылок. Так, следующая посылка... Чего? А, вот тоже, наверное, это тоже моя. Но это не точно. может, вообще, ну тут практически все мое. Так, стоп, я это распаковал Так, нет Нет, какой -нибудь... А, вот, точно, все А эти дальше распаковывать Я уже просто запутался Голова вообще не работает Так Блин, ну, ну что так подается жестко пацаны корректор. Короче, это корректор. Ну, типа, что-то 6 миллилитров корректора. Ну, вот, короче, вот такая баночка. Ну, запечатанная. Пахнет ночи. Следующая посылка. От кого? Стоп. Я... Стоп. Моей сестры. Аккуратно распаковываем, а то сейчас наругаем они. А не... может наругать. Оп. А, стоп. Опа. Так. Наверное, сережка. Да, сережками. Да. Вот, короче. Такие затылки. Вот, то я вам может вам непонятно. Ну, короче, не видно, вот, что я хочу. Короче, берется. Сейчас я вам расп... распакую Сейчас берется, сейчас, вот, короче. Вот это раз, берется вот сюда. Зат... Вот, затыкается, короче. Вот, и тут есть еще. Вот, короче, затычка вот и вот, сюда надо короче затыкать, и чтобы оно, ну типа уши ну все для, для, ушей я понимаю я не умею раз... общаться ну короче это для ушей все сережки все так Сережки, если это я, если это моей сестры, значит, значит значит я ну, вы видели Опа. откладываем что это идет ну у нас уже осталось фактически ну еще есть в принципе не дага так это походу еще одна ручка моя да, Такая она... Опа. Куку -ку Опа. Вот, короче. Ручка такая. Вот. Жалко, что нет. Ну, типа, вот такое. Вот такого. Типа, пакетика. А вот тут такая... Не, какашка не пахнет. Ну, резина, короче. будем проверять, че пишут она или не пишет. Ну, короче, простая ручка. Конечно, ехала она, наверное, давно. На камере это не видно, но она вообще видно, что... Вообще не видно. Тут зубы черные. Жесть полно Ну вот, короче, вот такой стержень. Я не знаю, как она пишет. Сейчас будем дальше. Э, следующая у нас посылка. Тут я. Мама. Ну тут я уже не знаю, что уже может. У тебя посылок уже я раскрыл. Ну, вот это практически по одному доллару все. Можно считать. Вот последние Я не знаю, может, 30. Да. Это мама моя. Сережка, сейчас я посмотрю. Это заколка. Блин. Блин мне не видно. А, блин, -а -а -а. ну вот оно, вот стоп. Не могу. Ну вот и тут короче красный, видите? И там красный, ну там камушкой короче, камушка, да. Перекрыла. Следующая, я вообще не догадываюсь, чья посылка. Моей сестры. Что-то такое. спасла вообще сейчас а вот короче рассказываю типа а так ходить по улицам ну вот ну, я короче черное называется. Так, ложим. Так, чья? А, нет. Блин. Блин. Ай, ладно. Сюда подкладываем. Так, у нас осталось а, сколько? Четыре посылки. Так, сейчас я вам покажу, что у нас. Ручка есть. Вот такая машинка. Какашка. Что посылки попросили.